Всем привет, с вами Даймонд. Сегодня покажу, как сделать палатку в Майнкрафте 1.8 и выше без модов. Это работает на двух командах. В общем, заходим в командный блок. В общем, теперь активируем. Так, сейчас команду вводили, активируем. Теперь вот у нас строится вот такая постройка. А я и застрял. Так, вот мы здесь. Так, в общем, заходим во второй командный блок, который заспавнился у нас. Ставим команду готово. Так, все, пока активируем. Вот, появляется вторая стенка такая. Так. Так, вот, все. Появилась теперь. Ай, как лагает. Из-за этого. Ой. Вообще не должна, я просто так уже их много таких сделал. Так, давай. Ой, как лагает. Как же лагает-то? О, вот он, все уже. Сейчас пролетим немножко подальше, чтобы разлагало нас. Так. Там, о. Все, давайте сейчас чанки поставим побольше. Так, настройка чанки. 8. О, так вот. Все, первый у нас будет костер. В общем, так вот делаем. Вот у нас что там летучие мыши вот появились. Также можем на этом костре, кстати, у меня вот после прошлого обзора команда осталась тоже этот. Так, в общем, давайте возьмем. Что я хотел взять-то? Мясо, да? Давайте зайдем в еду, возьмем мясо. Вот. И, кстати, надо уголь. Так, где у нас уголь? Вот у нас уголь. Уголь у нас надо много. И чтобы до полного возгорания. Так. Просто бросаем, дропаем. Сейчас. Мимо. Мимо. Так. Давай. Так, вот с первого раза у нас не получилось, так что нам надо, значит, свинину. Где наша свинина? Свинина, вот она, сырая свинина, значит, тут не полностью всегда работали. Вот эта свинина. Вот, теперь тоже дропаем уголь. Вот, он возгорелся. Вот, в общем, вот у нас жарится свинина, а мы переходим ко второму палатке, в общем, переходим. Это самая лучшая палатка, которая здесь есть. Вот она. Ставим. Вот такая. О, как оно все. Не так заспавнились, надо больше площадь найти. Ну так примерно. Ну вот. Вот такой вот способ. Здесь хороший вариант, но он красиво выглядит на плоском. В общем, вот он сам. У нас здесь есть верстак, печка. В общем, здесь у нас есть кровать и две вагонетки, ну, загрузочные вагонетки. В общем, там можно вещи хранить. В общем, следующая у нас самая такая маленькая, такая вообще походная палатка. Ай, как я ставлю, так некрасиво вообще. Так, вот они, поставил такую палатку. Ну, совсем такая, согласитесь, некрасивая вообще. Видишь, можно здесь спать, можно так сидеть. А, кстати, что я забыл показать, вон там, на той палатке. Здесь тоже можно сидеть, кстати. Вот, если нажать на вот это, как-то можно сидеть на ней. Здесь нельзя, значит. Так, в общем, вот здесь, наверное, можно. Так, зайдем. Так, ой, лошадь, откуда здесь лошадь? Вот, мы сели, в общем. Дальше идем. Вот, костер у нас уже пожарилась свининка. Ай. Так, забираем. И можно уже есть, что хотим делать. В общем, следующее, чтобы удалить эти палатки. В общем, ремовы. Как-то можно удалить. Что-то не удаляется-то. Так. Что это? У нас палатка маленькая. Вот, ремовы палаток. Вот, это тоже. Мы можем спать так. Она уже, в принципе, ночь. Просто мне цит. Так. Да. Все, вот. Мы можем удалять, просто что как-то не удаляется. Вот. Рядом просто надо с этим блоком. И вот здесь тоже рядом. Все. Мы удалили полностью, и костер тоже вот что-то с ним немножко вот это костер, удаление костра. Вот, все. Если вам понравился этот выпуск, ставь лайк, подпишись на мой канал, оставь положительный комментарий. Всем